Продолжаем работы на второй половине моста. Сегодня ночью мы открыли новую полосу. Также перешли на вторую полосу с демонтажом, который продлится порядка недели до следующей среды. После чего начинаем все работы, которые предусмотрены проектом на этой половине моста. Демонтаж мы начали тротуаров выполнять с помощью экскаватора-погрузчика. Сегодня ночью будем снимать основную проезжую часть, фрезеровать. Вторую часть планируем закончить текущим месяцем. Будем работать в две смены. Это первая смена от 6 до 8 человек, вторая смена точно так же. Задержек по ремонту первой половины произошли только потому, что после вскрытия мы встретились с непредвиденными работами, по которым нужно было решение от проектировщиков, от лабораторных испытаний, и поэтому только из-за них сдвинулись, так сказать, наши задуманные сроки. С сегодняшнего дня изменена организация дорожного движения вместе производства работ на Октябрьском мосту. Значит, сотрудниками отделения дорожного надзора сегодня проведено обследование, значит, выявлен ряд недостатков, которые доведены до застройщика, то есть до организации, осуществляющей ремонт. Значит, дано небольшое время для их устранения. В случае неустранения выявленных недостатков в части организации, в части размещения технических средств организации дорожного движения, значит, будут приняты меры как должностным лицам, так и юридическим в соответствии с действующим законодательством Российской Федерации. Значит, в случае выявления факторов, влияющих на безопасность дорожного движения, как водителей, так и пешеходов, значит, будет рассматриваться вопрос о прекращении движения по мосту. Ну, к примеру, не будет должным образом световая сигнализация сделана в темное время суток.